Так, привезли мотор после капитального ремонта. Вот такой мотор у нас. Трактор Kiro X3180. Вот сейчас установим сцепление, кожух. Будем устанавливать его на трактор. Так, установили мы двигатель. Нигде ничего не подтекает у нас. Тут подклинивает солдатик. Вот, заработал. Испугался видео. Трактор у нас с передним ВОМом. ВОМ подключен. Стояла неоригинальная турбина без вот этой средней части. Вот. Пришлось назад переваривать колено выхлопное. Оригинальные фильтра, масляные, воздушные. Плюс еще произвели доработку. Установили фильтр жесткий. Ставили новый патрубок. А датчик, который постоянно отламывает, вот переварили сюда. Вот более защищенное место, чтобы он не выходил из строя, потому что много причин, когда датчик или выскакивал, или отламывался. И тут в этой части незаметно. Постоянно собирается много пыли. Вот, и двигатель насасывался, даже не зная об этом. Так, нам сейчас осталось заправить систему кондиционера и поставить капот. Вот такое у него тягово-сцепное.